это вам нихуя не школа ремонта на ТНТ, где все с веселыми ебальниками забежали и за 5 минут просто, блядь, сделали ремонт в комнате. Нет права на ошибку, потому что шанс всего лишь один. Если эта деталь не подошла или какая-то другая, то все просто идет нахуй. Это то место, за которое цеплялась прищепка. Поймать миллиметры, подогнать детали между собой и вообще сделать так, чтобы они не сломались в процессе транспортировки и, разумеется, монтажа. Сегодня хотели представить вам наш очередной проект. В нашей работе мы будем применять два вида мрамора: Dark Emperador и Dyna Reale. Поехали! Ну а у нас уже готова одна из деталей, это нижняя подклейка к верхней полке, и сегодня мы будем заниматься монтажными работами. Вот таким образом выглядит наша подклейка. Сверху будет полка, также из Dark Emperador. Вот. Ну и как видите, здесь у нас такие импровизированные уголки с профиля, которые как раз поддерживают сейчас нашу подклейку для того, чтобы она у нас не сползала вниз. Детали запилены у нас под 45 градусов. Здесь пока что предварительная склейка. С этой стороны, разумеется, все так же. Плюс каждая из них Г-образно запилена под 45 градусов в нижней своей части. Ну а мы начинаем работу над центральной частью камина. Она у нас будет из светлого мрамора Dyna Reale. Будет состоять из 3 частей, 2 боковые детали с вырезами под вентиляцию и центральные детали с вырезом под топку и некоторые декоративные элементы. Вот. Но прежде чем мы начнем, я хотел бы вам показать саму слэбу. Она у нас пережила не самые лучшие времена, поэтому давайте посмотрим, что с ней случилось. Вот есть такая трещина сквозная, чувствуется, что
на пальце она присутствует. Вот идет она, ну, через часть слэба, скажем так. Вот, половина. Вот. И второй момент — это дальняя часть. Сейчас посмотрим на нее повнимательнее. Вот. Это то место, за которое цеплялась прищепка. Вот, получилось так, что оказалась довольно слабая часть камня, прищепка вырвала часть, хотя она еще держится. Вот. Но слава богу, что никто при этом не пострадал. Все живы-здоровы, поэтому спокойно можно приступать к окантовке и, соответственно, уже распиловке. У нас готовы 3 основные детали камина. Это 2 боковые части и 1 центральная. Вот. Мы подошли к этим планам амбициозно и хотим показать, как все это выглядит. Вот так у нас выглядит центральная часть. Сразу сделан выпил под на топку и под небольшой декоративный элемент. Все это, разумеется, проармировано с обратной стороны металлическими прутками для того, чтобы держалось и нигде не сломалось. Посмотрим, как пройдет процесс установки. А вообще, хотелось бы сказать, что это вам нихуя не школа ремонта на ТНТ, где все с веселыми ебальниками забежали и за 5 минут просто, блядь, сделали ремонт в комнате, и все охуенно получилось. Блядь, вообще так бывает только в кино и на ТНТ в частности. В жизни все бывает совершенно иначе. Нет права на ошибку, потому что шанс всего лишь один. Если эта деталь не подошла или какая-то другая, то все просто идет нахуй и переделывается заново. Поэтому здесь очень много нюансов. Это поймать миллиметры, подогнать детали между собой и вообще сделать так, чтобы они не сломались в процессе транспортировки и, разумеется, монтажа. Посмотрим, что будет дальше.
Значит, что у нас? Заключительные этапы. Примерили все сначала на сухую, подогнали. Что, сейчас склейка, да, сама непосредственно, да? Это у нас базы. А, вот колонны, да. Марат, все интересуются, чем мы клеим. Давай презентуем хоть один раз. Фиксол, клей герметик. Клей герметик, да, я тоже. Ну, я некоторым описание, там, кто в комментах пишет. Давай прям заснимем, что это такое вообще. Это фиксол. Вот этот производитель. Солдал это производитель, фиксол это серия, и кристалл это именно вот, то, что он прозрачный, да. А почему прозрачный берем? Цвета разные. Потому что иногда Колернул, да, колирует, и все, да, очень удобно. Кстати, эти цветастые, они чуть-чуть дешевле стоят, чем этот, но... Заделываем все примыкания, чтобы никаких щелей не было. Наша задача только сделать такие отверстия. Вот. Ну что, в принципе, уже ближе к финишу у нас. Что? Ага. Вот такие вот. То, что Дима сейчас заделывает, это все вот эти вот швы. Мы их не оставляем никогда. Вот. Марат то же самое делает, только на темном камне. Камин этот у нас обошелся 250 тысяч. Что вошло в эту работу? Полностью весь камень, все работы по резке, все монтажные работы под ключ. Объект немножко удаленно от города находится, поэтому там небольшие были еще дополнительные расходы на транспортировку. Вот. Изначально вот эти колонны не предусматривались, просто был камень, комбинация камня у нас коричневый и бежевый. Вот. Потом эти колонны выбрал заказчик, дополнил, так скажем, эту концептуальность, потому что он, ну, как бы слишком просто смотрелся, вот. Захотелось немножко его приукрасить, так скажем, дымоход, то есть вот эту вот часть. Кто чем заделывает. Вот мы всегда предлагаем, делайте, если не камень, то делайте декоративную штукатурку под цвет камня или не под цвет камня. Она фактурная, и можно воссоздать что-то типа травертина. Будет довольно интересно и не так дорого, как камень.